Препрославленный от Господа, святителю и чудотворче Спиридоне, ныне всечестную память Твою празднующе, яко многомогущему споспешествовать и нам прославшим Тя Христе, умильного пием Ти, избави нас от всяких бед и зол, да с благодарением за верь Ти, радуйся Спиридоне предивный чудотворче. От юности украшенной всеми добродетелями, житием своим ангелам подражавы, Ты, святителю Спиридоне, воистину показался еси друг Христов. Мы же зряще тебя небесного человека и земного ангела, со благоговением умильного пием ти. Радуйся, уме созерцая тайны Пресвятые Троицы, радуйся, обогатившись Духа Пресветлым осиянием, радуйся, святилище многосветлый, радуйся, углы бесстрастия просветивый, радуйся, из влады истинную простоту и безмолвие возлюбивый, радуйся, украшение целомудрия, радуйся, любви неистощимая струе, радуйся, яко страннолюбию Авраама подражал еси, радуйся, яко всем любви обильно входы дома своего отверзал еси, радуйся, нищий предстателю, радуйся, пред ним же благоговеют люди, радуйся, яко ты еси обиталище Пресвятого Духа, радуйся, Спиридоне предивный чудотворче. Видящий остров Кипр и вся христианские страны, нетленные мощи Твоя, святителю, от них же истекают обильное исцеление, возрадовавшися, и мы, почитающие Тя, яко преобильного источника благодати, ниспосланного свыше нам, вопием к Верховному Подателю небесных и земных благ. Аллилуйя! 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 Разум божественный и мы, аще сый пастырь бессловесных овец, Ты произволением пастыря начальника Христа избран был еси в пастыря овец словесных, вернее же разумевши тебя доброго пастыря, неусыпно о стаде своем пекущегося воспеваху. Архиерея Бога Вышнего в Хиротонии, восприявая обильно божественную благодать, радуйся, святилище многосветлый, горяй и светяй, радуйся, верный делателю в Ветограде Христовом, радуйся, пастырю на пажите веры и благочестия, пасту свою воспитавый, радуйся, сиями добродетелей Твоих мы просвещавы, радуйся, престолу Христову божественную жертву приносивый, радуйся, иерарше разумением православия украшенный, радуйся, апостольского учения, исполненный верных струями спасительного учения напояй, радуйся, яко и мудрых озарил еси, радуйся, яко и простых сердца обновил еси, радуйся,
слава православных и церкви непоколебимое утверждение. Радуйся, украшение Отца, слава и похвала Иерея благоговейных. Радуйся, Спиридоне, предивный чудо творче. Силою Вышнего, осенившую тебя, святителю Спиридоне, Богомутр ты показался иси, и сжав дланью глину, троичность лиц всем очевидно уяснил еси. Тем же лжемудрые философии, собравшиеся на соборе, ужасошася, вернее же непостижимого прославиша Бога, умудрившаго тя во спасение вопиюще ему. Аллилуйя! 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 Имеющий тебя в помышлениях своих все отцы собора просто, неискусно в книжнем учении, молиша тебя, Отче Спиридоне, не препирайтеся словесы святиею, мнящимся мудр быти. Ты же, святителю, ревностью по Бозе располаемый, веруя, яко проповедь Христа не в препретельных мудрости человеческие словесех, но в явлении духа и силы, премудре того обличив, вразумил и на путь истинный наставил еси, все видевши чудо сие, взываху. Радуйся, свете православные мудрости, радуйся, яко глаголем и быти мудрых совопросников посрамил еси, радуйся, источниче благодати и обильный, радуйся, непоколебимый столб и твердо содержащий сущих веме, радуйся, омрачая всепогубную ересь, радуйся, через него же поправно бы с безумие, радуйся, яко перземная проповеда твоим рукам о святую Троицу, радуйся, яко из глины извелась и огни воду во утверждение догмата святые Троицы, радуйся, яко просветилась и люди славите слово воистину единосущное при безначальному Отцу, радуйся, яко змееву главу пагубные ариевы ереси поразил еси, радуйся, яко тобою пожертвовы злоба, радуйся, неверного мудреца совокросника, ко истине вере умративый, радуйся, Спиридоне, предивный чудо творче. Жизнь проводя в убожестве и нищете, нищим и бедным был еси питатель и помощник, и любве ради к нищим змия в злато приложил еси, и дал еси оное требующему твоея помощи, девящийся о чудеси сем, благодарственно вопием к Богу. Аллилуйя! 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 Слышано быть всем и всюду, яко святитель Спиридон, воистину есть жилище святые Троицы, вселися бо в нем Бог Отец, Бог Слово и Бог Дух Святый, сего ради ты словесы и деяньми проповедал еси всем христианам воплощенного истинного Бога вопиющий. Радуйся, словес Божий их таинниче, радуйся,
радуйся, дома строительство Божиего, спасение мира уяснивы. Радуйся, яко научились и не испытывать, ие же есть превыше разума и мудрости человеческие. Радуйся, непостижимую, действующую в тебе силу Божию явивы. Радуйся, яко устами твоими провеща сам Бог. Радуйся, яко все послушав у тебе в сладость. Радуйся, мглу и делослужения разгнавы. Радуйся, яко многих к истине вере привел еси. Радуйся, яко главы невидимых змеев поразил еси. Радуйся, яко тобою прославляется вера христианская. Радуйся, яко свято озаряешь и всех ублажающих тя. Радуйся, поборничи христианские веры и православия. Радуйся, Спиридоне, предивный чудо Творче. Божественного Духа преисполнен был еси, святителю Спиридоне, ради добродетельного жития твоего, за не кроток, милостив, чист сердцем, терпелив, непамято злобив, страннолюбец был еси. Сего ради Творец и в чудесех преславно показатя, мы же, прославляющи Бога, прославльшаго тя, вопием Ему, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Равно ангельно Спиридона зрим, великого чудотворца, некогда страна от бездождя и засухи вельми пострада, бысть глад и язва, и многое множество людей умроша, молитвами же святителя сниди с небесе на землю дожди, люди же, избавшися от бедствия, благодарственно взываху. Радуйся великому пророку Илии, уподобивайся. Радуйся, яко дождь отъемлющий глады недуги благовремени низвел еси. Радуйся, паки молитвами своими небо заключивый. Радуйся, яко немилосердного купца лишением имения наказал еси. Радуйся, яко требующим пищу обильно даровал еси. Радуйся, яко любо благоутробие Бога к людям подвязаеши. Радуйся, в земле немощи немощных. Радуйся, Бога благодатный человеком помощниче. Радуйся, болящим здравие подавай. Радуйся, Его же трепещут демони. Радуйся, бесчисленных чудес источниче. Радуйся, Спиридоне, предивный чудотворче. Завеса ветхозаветной скинии, закрывавшего святая святых, ковчег, манну и скрижали, и храм твой, святителю Спиридоне, и мать раку твою, яко ковчег, святые мощи твоя, яко манну, сердце твое, яко скрижали, божественные благодати, на них же зрим начертанную песнь. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Народ Кипра некогда за умножение беззаконий наказа Господь бесплодием земли,
Егда же прииде к святому Спиридону, знаемый земледелец, прося помощи, даде ему святый злато. Минувшу же бедствию, земледелец он и возврати паки злато, и о чудесе злато змий бысть, прославляющий Бога, дивного во святых своих вопиет. Радуйся, яко Моисею чудесно приложишь ему жест змея подражал еси. Радуйся, человеку любивый пастырь, избавляя от бессловесные овцы стада своего. Радуйся, обильно всех всеми благами обогащай. Радуйся, яко Илия бедных питавый. Радуйся, не милосердных милосердие обращай. Радуйся, достоподражаемый пример любви для человека в мире живущих. Радуйся, верных и неверных в бедах утешение. Радуйся, древо сернолиственное, град и страну осеняющее. Радуйся, слава и похвалу киркирян. Радуйся, над влагою и сушею, зноем и хладом, благодатью Божией, владычествуй. Радуйся, уставы земли молитвою применяй. Радуйся, будущее, яко настоящее провидевый. Радуйся, Спиридоне, предивный чудо творче. Ходатай пред Господем за всех явился Иси, святителю Спиридоне. Сего ради и мы прибегаем под кров Твой, ищущий спасения, всего помощника Тебе имам и во всех нуждах, во время глада, смертоносной язвы и во вся годины бед и искушений. Сего ради благодарственного пием Богу. Аллилуйя! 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 Чудо видим и боголепное, егда ты, Отче, шествовал еси, избавите неповинно осужденного на смерть, бурный поток прегради путь тебе, ты же именем всемогущего Бога повелел еси ему стати, и пришел еси со спутники через реку, яко по суху. Слава всем чудеси распространися всюду, и все прославише Бога, вопиющие к Тебе. Радуйся, яко иногда Иисус на Вишлезе на реку по суху пришедый. Радуйся, речное устремление гласом своим укротивый. Радуйся, яко трудный путь предприял, еси движимый милосердием. Радуйся, яко клевету разрушил, еси неповинного от уст темницы и напрасные смерти избавил, еси. Радуйся, жизни по Бозе благи поспешниче. Радуйся, неповинно угнетенных защитителю. Радуйся, уставав есть и став одного применителю. Радуйся, яко судею вразумил еси, и от убийства спас еси. Радуйся, истинное исправление душ. Радуйся, дивная сила потоки удерживающая. Радуйся, услаждающий сердца человека к тебе притекающих. Радуйся, человеколюбию Авраама подражателю. Радуйся, Спиридоне, предивный чудотворче. Странник и пришлец был еси на земли,
яко же и прочие человецы, обаче из чрева Матери Всеведущей Великого Угодника и Чудотворца показатя Святителю Спиридоне, бесы бо изгоняюши, всякую болезнь и язву исцеляюши, помышления людей зриши, тем же и дивен во святых показался Иси. Мы же, воссылающие молитву ко благодателю всех Богу, вопием Ему. Аллилуйя! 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 Весь мир ужасом многим содрогнуся, егда услыша, яко смерть по гласу Твоему возвращает из гробов мертвецы своя, и возопи. Радуйся, умершую щель свою, да яви врученное ей сокровище к жизни во славы. Радуйся, скорбную вдовицу на сохранение злато вдавшую утешивы. Радуйся, умершая, отрача из мертвых воскресивы. Радуйся, яко матери его внезапо от радости умершие ожививы. Радуйся, яко уподобился Иси Илии молитвами сыну царевские жены жизнь возвратившему. Радуйся, яко и Елисею возбудившему от смерти отрача подражал Иси. Радуйся, пастырю преискренне любящий человеки. Радуйся, жене блудницы слезами нози твои, омывший грехи именем Бога отпустивый. Радуйся, святую ревность верховного апостола стяжавый. Радуйся, яко нераскаянная грешница по глаголу твоему в тяжких болезнях умре. Радуйся, земли плодоносие молитвами твоими испросивы. Радуйся, непреложное воскресение человека в умиление. Радуйся, Спиридоне предивный чудотворче. Духа Божественного осияньми озарен был Еси, святителю Спиридоне, имел бо Еси духа премудрости, яко мудрыми словесы безумных обуил Еси, и посреди отцев веру утвердил Еси, духа разума, яко умы омраченные озарил Еси, духа страха Божия, яко выну деланий богоугодными душу очистил Еси, тем же представ престолу Вышнего, сонмом ангелов воспевающе Ему. Аллилуйя! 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 Жезл пастыря словесных овец от пастыря начальника Господа Иисуса приемый, святый Спиридон, не примени жития своего, нестяжателен, кроток, любви ради вся терпяй, не постыдися, пищися и о стаде бессловесных овец, вся сия возбуждают нас славить и Бога и взывать и Тебе. Радуйся, славу мира сего, яко суетную презревы. Радуйся, мзду много на небесе всяжавы. Радуйся, красное мира сего в уме ты вменивы. Радуйся, сосуде небесных благ. Радуйся, святейшая пажити киприотов. Радуйся, яко тебе ради Бог хищников овец твоих невидимыми узами связа. Радуйся, Татья Матическая, вразумление преподавы. Радуйся,
радуйся по милосердию Твоему за проведенную бесна ночь, овна им даровала бы. Радуйся непослушанием козлище, якобы разум имущего купца, утаившего цену его обличивый. Радуйся утаившего сребреники твоя к покаянию приведы. Радуйся, яко страсти корыстолюбия увещанием своим исцелил еси его. Радуйся, Спиридоне, предивный чудо творче. Спасай души паствы, Богом тебе вверенные, Ты, святителю Спиридоне, произволением Божиим, зван был еси явить и славу свою, паче же славу истинного Бога и в иные страны, да всюду славят имя Божие, вопиюще, Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Скорый помощник и заступник во всяких нуждах и скорбях, святый Спиридон, по повелению цареву, якоже и прочие пастыри, прииди во град Антиохию, идежебе одержимый болезнью царь Константин, святитель главы его коснуся и сотвори здраво, сему чудеси дивящейся вопием ти. Радуйся, его же в сонном видении ангел, яко целителя яви царю. Радуйся, божественная, ради любви трудный путь старости восприявы. Радуйся, цареву рабу, ударившему тебя в ланиту по заповеди спасителя другую подставивы. Радуйся, столпе смирения. Радуйся молитвами своими слезно просящему царю здравия даровавы. Радуйся, яко уничижением своим раба вразумил еси, и немилостивый нрав его применил еси. Радуйся, яко благочестию и милосердию царя научил еси. Радуйся, яко ненавидя земное сокровище злато царя отверг еси. Радуйся, яко ученика своего Трифилия от пристрастия к земным благам отвратилась и сосудом благодати Божия соделась. Радуйся, яко пришедший тебе в Александрию идоли подоша. Радуйся, ему же и беси повинуются. Радуйся, яко от идолослужения многих отвратил еси. Радуйся, Спиридоне, предивный чудо творче. Пение ангельское бысть, егда во храме приносил еси святителю Спиридоне, вечерние молитвы твоя, и небеша сослужащие тебе, жители же града, дивное пение слышавше, в недоша в храм и никого же видевше, с горними силами воспеваху, Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя! Светозарное солнце мирови, собеседник ангелов был еси на земли святителю Спиридоне, предав же дух твой в руце Божии, преселился еси в горние селения, моляся за мир пред престолом Владыки, мы же живущие на земли, вопием ти. Радуйся, яко тебе еще живо суще заслужаку ангели. Радуйся, псалмопение архангелов слышавы.
Радуйся, видимый образе нашего преображения. Радуйся, яко не доставшую или в храме Бог тебе ради с избытком лампады наполните. Радуйся, лампада божественного сияния. Радуйся, сосуде благодати Божией, обильно подобней лилею, наполняющей душу твою. Радуйся, неиссякаемый источниче пресной, источающий всем токи благодати. Радуйся, о нем же изумляются ангели. Радуйся, прислушание диакона в храме наказавый. Радуйся, тщеславившегося своим глазом и глаза и языка лишивый. Радуйся, яко во время зною вне запора соснешедшая свыше священную твою главу прохлади. Радуйся, знамение всем близость представления своего провидевый. Радуйся, Спиридоне предивный чудо твое. Покров и прибежище бывай всем к тебе притекающим, верным, еще в житии твоем, ты, святителю, не оставил еси нас сирых и по твоему спении, Бог побеждающий естества чин, сохрани святые мощи твоя нетленными во укрепление православной веры и благочестия, в знамение бессмертия, Его же прославляющего пьем. Аллилуйя! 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 Воспеваем Тя, Святителю Божий, яко удивилися мир чудесы, истекающими от святых мощей Твоих, Сибо с верою приходящие и лобызающие их получают вся благопотребная просимая, и мы, давшего тебе крепость, венчавшего тебя венцем нетления и действующего тобою Бога прославляюще, вопием ти. Радуйся во время глада корабельникам явившись и пишет оставите повелевый. Радуйся слепым с верою, притекшим святым мощам твоим зрение даровавый. Радуйся от неисцельной болезни отрока исцеливый. Радуйся беса из жены изгнавый и здравую сотворивый. Радуйся возбранный воевода Киркиры. Радуйся, яко полчища злочестивых Агарин изгнал еси, и корабли их в пучине потопил еси. Радуйся, Его же видишь, окруженного сонным ангелом, десницы меч державший и трепет врагов привеша. Радуйся, создайте себе храм во еже, совершайте в нем литургию на пресном хлебе воеводе возбранивый. Радуйся, воеводу латинского лютою смертью поразивый. Радуйся, молнию изображение его в доме Венеции сожегший. Радуйся, отсутствие лжемудрования Запада посрамивый. Радуйся, единую православную веру быть истинную и спасительную для человека утвердивый. Радуйся, Спиридоне предивный, чудо творче. О причудный святителю Христов, Отче Спиридоне, нынешнее наше моление прием, избави нас от всех бед и напастей, укрепи на враги страну нашу, даруй нам оставление прегрешений и изми от вечной смерти всех вопиющих о Тебе к Богу. Аллилуйя! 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 Аллилуйя!
пречудный святителю Христов, Отче Спиридоне, нынешнее наше моление прием, избави нас от всех бед и напастей, укрепи на враги страну нашу, даруй нам оставление прегрешений и изми от вечной смерти всех вопиющих о Тебе к Богу. Аллилуйя! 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 О пречудный святителю Христов! Отче Спиридоне, нынешнее наше моление прием, избави нас от всех бед и напастей, укрепи на враги страну нашу, даруй нам оставление прегрешений, и изми от вечной смерти всех вопиющих о Тебе к Богу. Аллилуйя! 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 От юности украшенный всеми добродетелями, житием своим ангелом подражавы, ты, святителю Спиридоне, воистину показался еси друг Христов. Мы же зрящи тебя небесного человека и земного ангела, со благоговением умильного пием ти. Радуйся, уми, созерцая тайны Пресвятые Троицы. Радуйся, обогатившись Духом Пресветным сиянием. Радуйся, светильничем многосветлый. Радуйся, ум твой бесстрастием просветивый. Радуйся, им влада истинную простотой и безмолвие возлюбивый. Радуйся, украшение целомудрия. Радуйся, любви неистощимое струе. Радуйся, яко страннолюбию Авраама подражал еси. Радуйся, яко всем любви обильно входы дома своего отверзал еси. Радуйся, нищий предстателю, радуйся, пред ним же благоговеют люди. Радуйся, яко ты есть его обиталище Пресвятого Духа. Радуйся, Спиридоне, предивный чудо творче. Препрославленный от Господа, святителю и чудотворче Спиридоне, ныне всечестную память твою празднующе, яко многомогущему споспешествовать и нам прославшим тебя Христе, умильного пием ти, избави нас от всяких бед и зол, да с благодарением зовем ти, радуйся Спиридоне, предивный чудотвор.